зовут Жанна А меня Давид Бухонев. А меня Мала Бонзола. Мы ученики первого В-класса школы номер один города Ордон. Наш проект называется «Нужен ли конструктор Лего в 21 веке?» Пилат творческих способностей детей. Лего самый издавал бренд в мире игрушек. Был создан в 1932 году Оле Кирком Христианценом, столяром изданий. Лего – это играть хорошо на датском. В наборе бывают кирпичики, кубики, человечки. Два продукта для дошкольников. парки конструктора Лего. Предназначены для детей от полутора до шести лет. Бывает и техника. Самым удивительным фактом для нас является существование целого какого из Лего. Лего в настоящее время существует четыре тематических палка Леголэнда в Дании, Великобритании, США, Германии. Мы решили выяснить, попали конструктор веку среди разных возрастных групп. Мы попили опрос вместе с родителями и учителем среди трех возрастных групп.